Ты вырастешь, и я не буду знать, с кем ты проводишь дни и даже ночи, но я все так же буду называть тебя, как в детстве, милый мой сыночек. Ты вырастешь, ты будешь принимать судьбы и удары, думаю, достойно, и зубы стискивать, и кулаки сжимать, а я уже не поцелую там, где больно. И если с папой мы не справимся уже, там кран потек или другие беды, твой голос в трубке твердо скажет мне: «Мамуль, не трогай ничего, сейчас приеду». Ну а пока пижамка в облаках и на ночь про слона и Айболита. Твое сердечко в маминых руках, душа еще ранима и открыта. Я очень постараюсь, мой родной, дать, что смогу, и отвести ненастье, чтоб детство ты с улыбкой вспоминал, чтоб знал, каким бывает счастье.